오늘은 시편 91편에 나오는 말씀을 가지고 잠깐 말씀을 나누고 싶습니다. Да, откройте, пожалуйста, 90-й псалом. Мы сегодня будем общаться через это слово. 저녁에 우리 러시아어로 말씀을 읽어주시겠습니다. Да, будем читать 90-й псалом на русском языке. «Живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего покоится, говорит Господу, прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы. Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение, истина его. Не убоишься ужасов ночи, стрелы, летящие днем, язвы, ходящие во мраке, заразы, опустошающие в полдень. Подадут подле тебя 1000 и 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал: Господь, упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Ибо ангелами своим заповедает о тебе, охраня тебя на всех путях твоих. На руках понесут тебя, да не приткнешься камень ногой твоею. На аспида и Василиска наступишь. Попирать будешь льва и дракона. За то, что он возлюбил меня, избавлю его, защищу его, потому что он познал имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его. С ним я в скорби. Избавлю его и прославлю его. Долготой дней насыщу его, и явлю ему спасение мое». 예, 감사합니다. Да, большое спасибо. 저는 1985년도에 구원을 받았습니다. Я получил спасение в 1985 году. 구원을 받기 전에 제 마음에 너무너무 죄 때문에 많은 고통을 당하고 있었습니다. До спасения я сердцем очень сильно страдал от греха. 굉장히 많은 어려움들이 제 마음속에 있었습니다. Да, тогда в моей душе были разные и многие трудности. 그리고 많은 죄의 문제 때문에 저는 새벽에 저녁에 늘 하나님께 기도했습니다. И из-за греха я каждый день утром и вечером молился Богу. 그런데 이 마음의 죄의 문제가 해결이 안 되는 거예요. Но в моей душе все эти проблемы греха не разрешились. 너무너무 마음이 어려웠었습니다. Поэтому мне было очень тяжело на душе. 그러다가 1985년 10월 7일 날 저는 목사님을 만나 뵙게 됐습니다. И 7 октября 1985 года я встретился с пастором. 그리고 그날 저녁에 처음으로 요한복음 5장 말씀을 들었죠. И в этот день впервые я услышал слово через 5 главу Евангелия от Иоанна. 요한복음 5장 말씀을 듣고 너무 행복했습니다. И когда я слушал слово из 5 главы Евангелия от Иоанна, я был очень счастлив. 그리고 그날 저녁에 복음을 들었습니다. И даже в этот день вечером услышал Евангелие. 저는 제가 이렇게 복음을 듣기 전까지 제 마음이 죄로 인해서 마음이 많이 괴로웠고 마음이 너무 허전했습니다. До Евангелия я очень сильно мучился из-за греха и чувствовал пустоту в своей душе. 무엇을 해도 만족이 없는 거예요. Да, чем бы я ни занимался, я не смог быть довольным. 창세기 3장에 보면 아담아 내가 어디 있느냐라는 질문이 있습니다. Да, в 3 главе в книге Бытие Бог спрашивает Адама: «Адам, где ты?» 저는 생각을 많이 했습니다. 내가 어디 있지? Я много думал о том, а где я нахожусь. 창세기 16장에 보면 하갈아 내가 어디서 왔으며 어디로 가느냐라는 질문이 있습니다. И даже в 16 главе книги Бытие Господь спрашивает: «Агарь, откуда ты пришла и куда направляешься?» 내가 지금 어디서 왔다 어디로 가는 거지? Да, откуда я пришел и куда я двигаюсь? 창세기 25장에 보시면 내가 어찌할꼬라는 말이 있는데 스페인어 성경에 보면 내가 무엇을 위해서 사나라는 이야기가 있습니다. И в 25 главе книги Бытие написан такой вопрос: «А как мне быть дальше?» А на испанском языке Библии написано: «А для чего я буду жить дальше?» 그리고 창세기 37장에 보면
내가 무엇을 찾느냐라는 질문이 나옵니다. И даже в 37 главе задается такой вопрос: а что я ищу сейчас? 저는 이 네 가지 질문이 정말 제 마음 속에서 많은 생각을 가져왔습니다. И вы знаете, эти 4 вопроса принесли множество мыслей в мою душу. 그래서 저는 제가 이렇게 참 나이가 어렸는데도 야, 왜 이렇게 마음이 공허하냐, 텅 비었냐 그런 생각을 참 많이 했었습니다. Да, и несмотря на то, что я был тогда совсем молодым парнем, очень много думал о том, почему же я чувствую пустоту в своей душе. 뭘 해도 기쁨이 없는 거예요. Да, чем бы я ни занимался, я не смог стать радостным. 무엇을 해도 만족이 없는 거예요. И чем бы я ни занимался, я не смог стать довольным. 제가 저를 봐도 참 고통스러웠습니다. И я даже мучился, когда смотрел на себя самого. 저는 제가 이런 어떤 질문들의 답을 갖고 싶었습니다. 제 인생 속에서. И я правда хотел, чтобы в моей жизни были ответы на эти вопросы. 내가 지금 어디 있지? А где я нахожусь? 나는 어디서 왔다가 지금 어디로 가는 거야? Откуда я произошел и куда я дальше двигаюсь? 내가 왜 살지? А для чего я живу? 내가 뭘 찾고 있고 내가 추구하는 건 뭐야? 이 네 가지 질문이 제 삶을 늘 마음을 이렇게 어둡게 했습니다. И чего я ищу, чего я добиваюсь? Все эти 4 вопроса приносили мне огромную тьму в моей жизни. 그래서 저도 그런 마음의 어려움을 갖고 싶지 않았는데 그런 질문들이 끊임없이 제게 이렇게 많이 올라왔었어요. Да, я правда не хотел, чтобы в моей душе были такие трудности, но эти 4 вопроса постоянно приносили мне трудности и мысли разные. 그러다가 이제 제가 10월 7일 날 1985년 10월 7일 날 목사님 말씀을 듣고 그날 저녁에 구원을 받았습니다. И 7 октября 1985 года вечером я услышал Евангелие от пастора и получил спасение. 제가 구원을 받고 나니까 제 마음에 있었던 의문들이 다 풀어지는 거예요. И после того, как я получил спасение, все мои вопросы в моей душе разрешились. 내가 어디에 있었는지, Где же я все это время находился? 내가 어디서 왔다가 어디로 가야 할지, И вопрос о том, откуда я произошел и куда я 내가 двигаюсь, 왜 살아야 될지, и для чего я должен жить, 내가 내 삶 속에서 무엇을 찾으면서 살아야 될지라는 이런 답들이 제 마음속에 싹 정리가 되었습니다. И знаете, также на вопрос о том, чего я должен найти в своей жизни, нашел 저는 ответ и 그게 навелся порядок в моей 너무너무 душе. 너무너무 신기하고 감사했습니다. И знаете, я очень сильно удивился, да, тем, что получил ответ на эти вопросы, и мне было удивительно. 정말 예수님이 나를 위해서 십자가에 못 박혀 죽으시고 나를 향하신 뜻이 있다는 게 너무 신기했습니다. Мне было удивительно, что Иисус Христос умер за меня, и у Него есть воля по отношению ко мне. 정말 이렇게 구원을 받고 교회 안에 있는 게 너무너무 행복했습니다. И я был счастлив от того, что получил спасение и пребываю в церкви. 그러다가 하나님이 또 이제 부르셔서 이렇게 선교 학교를 은혜 가운데 가게 되었습니다. И по призыву Господа, по благодати Его, я поступил в миссионерскую школу. 어느 날 이제 선교학교 이렇게 나오고 나서 이제 사역을 하고 있었는데요. 성경을 보고 있었습니다. И после миссионерской школы я поехал служить, и однажды я читал Библию. 어느 날 하나님이 저를 말씀을 통해 부르시는 거예요. И однажды Господь призвал меня через Слово. 그 날도 잊어버리지 않는데 1992년 2월 10일 날 하나님이 저를 약속을 통해 부르시더라고요. Я не могу этот день забыть. 10 февраля 1992 года Господь призвал меня через обетование. 마태복음 18장 33절에 나오는 말씀이었습니다. Да, через 18 главу 33 стих Евангелия от Матфея. 내가 너를 불쌍히 여김과 같이 너도 내 동관을 불쌍히 여김이 마땅치 아니하냐라는 말씀으로 저를 부르셨습니다. Господь призвал меня через слово. Не должен ли ты был
помиловать своего товарища так же, как и я тебя помиловал. 그냥 저는 성경을 읽었는데 그날 그 말씀이 제 마음에서 떠나지를 않는 거예요. Да, я просто прочитал Библию, но с этого дня это слово никак не отходило от моей души. 제 마음에서 계속 하나님이 이야기하시는 거예요. 너는 내가 너를 불쌍히 여김처럼 너도 너의 주위에 있는 사람들을 불쌍히 여겨야지. 계속 제게 이야기하셨어요. Да, Господь постоянно говорил во мне, ты должен помиловать людей вокруг тебя, точно так же, как я тебя помиловал. 그래서 제가 하나님께 물었죠. 하나님, 제가 어떻게 하면 좋겠습니까? Я спросил у Бога, Господь, а что мне делать? 하나님이 저를 해외로 나가라고 꼭 부르시는 것 같았어요. И у меня было такое ощущение, что Господь призывает меня, чтобы я поехал за границу. 그래서 제가 하나님께 또 물었습니다. 하나님, 제가 해외 선교사가 되는 게 하나님의 뜻이면 다시 한번 말씀해 주십시오. И тогда я переспросил у него, Господь, если это твоя воля, чтобы я поехал за границу миссионером, то скажи мне еще раз об этом. 그래서 하나님이 저에게 로마서 1장 14절을 통해서 다시 말씀해 주셨어요. И тогда Господь очередной раз мне сказал через 1 главу 14 стих послания к римлянам. 정말 내가 이방인이나 유대인에게 다 빚진 자다. 하나님이 저에게 그러시더라고요. 너는 나한테 빚진 사람이야. Там написано, что я должник и иудеям, и язычникам. И Господь говорит, а ты мой должник. 제가 그런 말씀들을 들을 때마다 정말 마음에 많은 생각들이 들었습니다. И знаете, каждый раз, когда я слушал это слово, то ко мне приходили много мыслей. 그러다가 하나님의 은혜로 이제 선교를 1995년 이렇게 3월 25일 날 코스타리카라고 하는 나라로 가게 됐습니다. И 25 марта 1995 года, по благодати Господа, я поехал миссионером в Коста-Рику. 저는 그때 제가 딱 할 수 있는 말, 안녕하세요. 그 말 한마디만 딱 배웠습니다. И тогда я говорил только одну фразу на их языке, это «Здравствуйте». 제가 유일하게 할 수 있는 스페인어는 안녕하세요. 그 말밖에 없었습니다. Вот единственная фраза, которую я говорил на испанском языке, это «Здравствуйте». 그리고 이제 목사님께 인사를 드렸죠. 목사님, 이제 제가 출발합니다. И потом приехал к пастору попрощаться. Пастор, ну что, я уезжаю? 자네는 하늘에 계신 아버지가 계신가? И тогда пастор спросил, а у тебя есть Бог на небе? Отец на 예, небе? 아버지가 계십니다. Я ответил, да, у меня есть Отец на небе. 그걸 믿는가? А ты веруешь ли этому? 예, 믿습니다, 목사님. Да, пастор, я верую этому. 그럼 염려하지 마라. 너 아버지가 너를 도우실 거야. 걱정하지 마라. Тогда ты ни о чем не переживай, потому что Отец поможет тебе. 그래 이제 목사님과 인사드리고 비행기를 타고 그때 이제 미국으로 가는데 참 제 마음에 많은 생각이 일어나는 거예요. И знаете, я попрощался с пастором, потом сел на самолет, чтобы полететь сначала в Америку. И во время полета приходили разные мысли. 그때 제 딸아이가 만으로 한 2년 6개월 정도 됐고 제 아들은 11개월 정도 됐습니다. Вот тогда моей дочке было 2,5 года, а моему сыну было всего лишь 11 месяцев. 그래 이제 LA 공항을 거쳐서 8시간 조그마한 방에서 기다리고 있다가 이제 밤 11시에 비행기를 타고 코스타리카로 날아가게 됐죠. И у нас была пересадка в Америке, и мы там в маленькой комнате ожидания ждали очень много, где-то 11 часов, и вечером 23 часа у нас должен был состояться полет в Коста-Рико. 전 코스타리카로 가는데 공항에 도착하면 뭘 어떻게 해야 될지를 잘 모르겠더라고요. Да, и мы должны были сесть на самолете и полететь в Коста-Рику. Но когда мы перелетим, то мы не знали, что делать, как дальше поступить в аэропорту. 뭐 아는 사람도 없지, 말도 모르지, 가면 어떻게 해야 하는 많은 생각이 들어왔습니다. Да, мы, во-первых, там никого не знали, во-вторых, мы не говорили на испанском языке, поэтому я вообще не имел никакого представления. 밤 11시에 비행기를 타고 코스타리카로 쫙 가는데 전 창가 옆에 앉았습니다. И вы знаете, 23 часа мы сели на самолет и полетели туда, и как раз тогда я сидел у окна. 그리고 그날 밤새 창문을 바라보면서 하나님과 대화를 했습니다.
И всю ночь я смотрел в окно и беседовал с Богом. 하나님, 제가 갑니다. 근데 가면 어디로 갈 줄을 모르겠습니다. Все, Господи, я полетел, но мы не знаем дальше, куда идти. 하나님, 제가 공항에 도착하면 뭐라고 말을 해야 될까요? 제가 할 수 있는 말은 안녕하세요 이 말밖에 모르는데. И, Господи, когда мы прилетим в аэропорт, то что нам говорить? Я говорю только «здравствуйте» на испанском языке. 밤새도록 생각을 하고 드디어 공항에 도착했습니다. Всю ночь думал, и наконец-то мы прилетели в аэропорт. 이민청에 통과하는데 한마디도 할 수 없었습니다. И у нас был паспортный контроль, но я не мог ничего сказать. 하여튼 이민청 직원이 도와주셔갖고 양식을 작성하고 이제 세관 있는 쪽으로 가니까 이제 저희들을 한쪽으로 이렇게 딱 방에다가 들어가라고 이야기하더라고요. И с помощью сотрудника пограничной службы мы заполнили необходимый документ, а потом, когда у нас была таможенная проверка, то нас повели в небольшую комнату. 그래서 그 방에 3시간 동안 있었습니다. И мы простояли в этой комнате 3 часа. 그 무렵에 많은 동양 분들이 이제 미국 같은 데서 물건을 해갖고 오시면 보따리 같은 데로 그냥 공항 세관으로 바로 갖고 들어와서 세관 직원들한테 이렇게 조금씩 뭐 수고비를 주고 물건들을 다 빼내갔습니다. Да, на то время, когда азиаты прилетали туда из Америки, то они покупали много товаров, и они давали взятку сотрудникам таможенной службы, и их пропускали. 그분들이 생각할 때 저희들도 장사하는 사람처럼 생각을 한 것 같아요. 지금 생각해 보면. И эти сотрудники, если сейчас подумать, что посчитали нас торговцами, поэтому думали что-нибудь получить. 3시간 넘게 기다리다가 그분들이 나가라고 해서 이제 나오게 됐습니다. И мы ждали там целых 3 часа, а потом сказали, выйдите, и мы вышли. 가방 4개를 갖고 이제 이렇게 나오는데 어디로 가야 될지 모르겠어요, 제가. И с 4 чемоданами и семьей мы вышли, но дальше мы не знали, куда двигаться. 누구와 만나서 얘기를 해야 되는 건지. И с кем нужно встретиться и разговаривать, тоже не знали. 뭐 아는 사람도 없고 뭐 말도 모르고 하니까 그냥 무조건 이제 밖으로 나갔죠. Мы там никого не знали и не говорили на их языке, поэтому просто вышли на улицу. 그렇게 해서 이제 밖에 나가서 어느 정도 좀 기다리고 있었는데 И мы вышли на улицу и ждали некоторое время там. 어떤 한 부인이 오셔서 물어봤습니다. И подошла к нам одна женщина и спрашивает. 아, 혹시 한국에서 오셨습니까? Здравствуйте, а случайно вы не из Кореи приехали? 아, 예, 제가 한국에서 왔습니다. Да, так точно, я приехал из Кореи. 근데 왜 이렇게 밖에서 계속 기다리고 계세요? Чего вы ждете на улице? 아, 제가 갈 데를 몰라서 기다리고 있습니다. Мы ждем, потому что не знаем, куда ехать. 아, 그러세요? 뭐 하러 오셨나요? 선교하러 왔습니다. Ой, правда? А зачем вы приехали? Я приехал сюда как миссионер. 정말 저희는 그분을 잘 몰랐는데 그분이 저희를 도와주셔서 이제 아주 서민적인 동네에 조그만 집을 하나 얻어주시고 그분은 돌아갔습니다. И мы, правда, не знали ее, но с ее помощью мы нашли небольшой дом в спальном районе, и потом она вернулась. 정말 저희는 어디로 가야 될지 몰랐습니다. Мы, правда, не знали, куда идти. 그때 이제 저는 큰 가방 4개를 들고 있었고 제 안에는 딸과 아이를 이렇게 데리고 있었죠. Вот тогда я стоял с 4 сумками, а моя жена с сыном и дочкой. 그런데 하나님은 우리가 생각하시는 거하고 너무너무 다르시더라고요. Но Господь, правда, отличается от наших представлений. 정말 하나님이 예비한 사람들을 붙여주셔서 저희들을 도우시고 인도하시는 걸 보았습니다. Господь давал нам людей, которых Он уготовил, и помогал нам. 그래 이제 저희들이 그곳에서 이렇게 지내면서 이제 생활을 하나둘씩 익혀나가기 시작했습니다. Да, и находясь там, мы понемногу начали привыкать к местной жизни. 제가 선교 나갈 때 목사님이 제게 딱 4가지를 이야기하셨습니다. И когда я уезжал из Кореи, пастор говорил мне о 4 вещах только.
첫째는 3년이 지나가기 전에 언어를 배워라. Он сказал, за 3 года выучить язык. 그리고 두 번째, 그 나라 문화와 풍습을 익히고 그 나라 음식을 먹어라. И пастор сказал, во-вторых, выучите их культуру и обычаи, и питайтесь их кухней. 그리고 성경 공부를 해라. И третье, занимайтесь Библией там с местными людьми. 그리고 네 번째, 선교 학교를 해라. Четвертое, открой там миссионерскую школу. 뭐 저는 뭐 말도 모르는데 그 네 가지가 어떻게 되겠습니까? Ну, как все это получится, если я не говорю на испанском языке? 목사님 말씀하신 대로 이제 공부를 하기 시작하고 또 그 나라 문화를 배우고 하여튼 무조건 옆집부터 다니면서 문을 두드리기 시작했습니다. И как пастор сказал, я начал изучать испанский язык, изучать культуру их, и я просто начал ходить к соседам и стучать в дверь. 사람들이 이렇게 문을 두드리면요, 밖에서 저를 안에서 이렇게 쳐다보고 그냥 가버렸습니다. И когда я стучал им в дверь, то они просто снаружи смотрели на меня и потом ушли. 그래서 하나님이 어떤 한 분을 보내주셔서 아주 가난한 동네로 저를 데리고 갔습니다. И потом Господь послал мне одного человека, и вместе с этим человеком мы поехали в очень бедный район. 저는 그 동네에 가서 그냥 문을 두드렸어요. И в этом районе просто я начал стучать в дверь. 그리고 사람들이 문을 열어주면 그 앞에서 무조건 성경을 읽었습니다. И когда люди открывали дверь, то я стал просто перед ними и начал читать вслух Библию. 특히 요한복음을 읽었어요. Я начал читать Евангелие от Иоанна. 그럼 사람들이 제가 읽을 때까지 기다려줬습니다. И тогда люди ждали, пока я не прочитаю до конца. 다 읽고 나면 다 읽었습니까? И когда прочитал, они спрашивают, ну 집에 все, 들어오세요. прочитали? Заходите к нам домой. 점심은 먹었어요? И спрашивают, а вы пообедали? 내가 우리 점심 조금 남은 거 있는데 좀 줄까요? У нас немного осталось, хотите пообедать? 그래서 흰 쌀하고 콩을 많이 줬습니다. 그리고 종종 계란 삶은 것도 이렇게 나왔습니다. Они давали в основном белый рис с бобами, но иногда давали и вареное яйцо. 저는 정말 말을 할 줄 몰랐어요. Я не умел говорить на испанском языке. 목사님이 저한테 이야기하셨거든요. 가면 성경 공부를 해라. Но пастор сказал обязательно провести изучение Библии с местными людьми. 그냥 가서 문을 두드렸어요. Поэтому я просто пошел и начал стучать в дверь. 그렇게 해서 성경 공부를 시작했습니다. 말도 안 되는 말로 했죠. И таким образом мы начали изучение Библии с местными людьми. И я говорил на ломаном языке, на ломаном языке. 성경 공부라기보다는 그냥 저는 말을 그분들하고 배웠던 것 같아요. Поэтому это было похоже не на изучение Библии, а на практику языка. 1년이 지나고 2년이 지나고 그 동네에 들어가서 자주 그분들하고 만나기 시작했습니다. И когда прошли года, я постоянно, часто приезжал в этот район и общался с местными людьми. 근데 시간이 지나면서 하나님이 예비한 사람들을 한 사람, 두 사람씩 붙여주시는 거예요. 저하고는 상관이 없더라고요. Но со временем, независимо от меня, Господь начал давать мне людей, которых сам приготовил. 하나님이 예비된 분들을 한 명, 두 명씩 해주시면서 그분들이 정말 교회를 오시는 거예요. 저는 뭐 말도 안 되는 소리를 하고 있었는데. Да, и Господь таким образом начал отправлять мне людей, которых приготовил, хотя я вообще не умел говорить на испанском языке, но, к удивлению, эти люди начали приходить в церковь. 마음이 그렇게 몇몇 분들이 오시기 전까지 제 아내하고 저하고 저녁마다 기도회를 했습니다. И до того, как появились эти люди, мы с женой каждый день вечером молились. 저는 한국에 살 때 외로운 게 뭔지를 잘 몰랐습니다. 교회 안에서. До церкви, когда я проживал в Корее, я не знал, что такое чувство одиночества. 늘 뭐 형제자매님들하고 있고 교회 안에 있으니까 뭐 이렇게 막 외롭다 그런 생각을 별로 못 해본 것 같아요. 교회 안에서. Да, все время я был в церкви с братьями и сестрами, поэтому я не думал, что я одинок. 근데 제가 코스타리카에 가서 하나님이 저에게 외로움이 뭔지를 가르쳐 주셨습니다. Но в Коста-Рике Господь показал мне, что такое одиночество.
아무도 찾는 사람도 없고 아무도 불러주는 사람도 없는 거예요. Да, никто не обращается к тебе, никто тебя не ищет. 제 아내하고 둘이 기도하다가 많이 울었습니다. 매일 울었습니다. И поэтому, когда мы молились с женой, каждый день мы плакали. 저는 제가 한국에 있을 때 잘났다고 생각했는데 한국을 벗어나니까 아무것도 아니더라고요. Знаете, в Корее я думал о себе, что я вполне порядочный человек, но за границей я оказался никчемным человеком. 그러면서 하나님이 제 마음속에 하시는 말씀이 있었습니다. И в этот момент Господь говорил мне слова. 외로움 속에서 나를 만나. Вот, найди меня в этом одиночестве. 외로움은 너의 친구가 될 거야. Одиночество станет твоим другом. 이제 외로움 속에서 내가 너에게 하나님의 마음을 이야기해 줄게. Вот в этом одиночестве я буду говорить тебе о сердце Бога. 그러면서 하나님의 마음을 배우게 되었습니다. И так я начал учиться сердцу Бога. 저는 목사님이 성경 공부해라. 그냥 그 말씀대로 했습니다. Да, как сказал мне пастор, изучай Библию с местными людьми. Я так и начал делать. 정말 제가 말도 안 되고 성경도 모르는데 무조건 가서 문을 두드리고 했어요. 왜? 종이 말씀하셨기 때문에 그냥 했어요. Я, хотя плохо знал Библию, плохо говорил на их языке, но я просто начал ходить к людям и стучать в дверь, потому что пастор так сказал. 많은 어려움도 있었습니다. Конечно, были разные трудности, 근데 세월이 지나니까 но когда прошло 정말 время, 하나님이 사람들을 보내주시는 거예요. да, в действительности Господь начал отправлять людей ко мне. 저는 그냥 매일 그냥 집 밖으로 나가서 성경 공부를 했습니다. 월요일, 화요일, 수요일, 목요일, 금요일, 토요일. 그냥 성경 공부를 그냥 집집마다 다니면서 했어요. Я просто каждый день выходил на улицу и изучал Библию с людьми. Понедельник, во вторник, в среду, четверг, пятницу и субботу. 뭐 특별한 것도 없었어요. 그냥 성경 공부했어요. 그냥 집마다 다니면서. 왜? 목사님께서 말씀하셨기 때문에. Да, там не было ничего особенного. Просто ходил к людям в гости и там с ними изучал Библию, как сказал пастор. 근데 시간이 지나면서 진짜 하나님이 종의 말씀을 따라서 사람들을 보내주시더라고요. 10명, 30명, 50명, 70명, 100명. 저하고는 상관없이 그냥 이렇게 오는 거예요. Но когда прошло некоторое время, то Господь начал отправлять людей. 30 человек, 10 человек, 30, 50, 70, 100 человек, независимо от меня. 저는 그때 진짜 하나님의 이런 나와 상관없이 종의 말씀을 그대로 이루시는구나 하는 마음을 참 보게 되었습니다. И тогда увидел, что Господь, независимо от меня, обязательно исполняет слово слуги. 정말 저는 학교 공부하는데 스페인어가 너무 어렵더라고요. И я ходил на учебу там, и мне очень сложно давался испанский язык. 아마 제가 볼 땐 이 세상에서 가장 어려운 언어가 스페인어가 아닌가 싶습니다. 저는. Да, по моему мнению, испанский язык – это самый сложный язык в этом мире. 스페인어 공부하다가 머리털이 다 빠졌습니다. 제가 옛날에 머리가 굉장히 많았거든요. И знаете, пока я учил испанский язык, волосы все выпали. Раньше я был таким вполне таким человеком, у меня было много волос на голове. 제가 옛날에 이 머리 깎으러 가면 이발사들이 화를 내는 거예요. 이렇게 머리가 많아고 이거 사자 새끼라고 그러면서. Да, когда я раньше ходил в парикмахерскую, то парикмахеры ругались на меня. Ой, ты такой лохматый, ты как лев. 저보고 이발 머리 두 배를 내야 된다는 거예요. 머리가 많으니까 가위 한 번만 칠해야 되는데 이 사람은 머리가 많으니까 두 번씩 해야 되니까 나보고 2배 내라고. 머리가 제가 그만큼 머리가 많았습니다. Да, парикмахеры говорили, что ты должен будешь платить нам вдвойне, потому что тебе нужно 2 раза больше стричь, чем у обычных людей, поэтому будешь платить. До такой степени у меня было много волос. 근데 스페인어 공부하다 보니까 머리가 이렇게 다 빠졌습니다. Но пока я учил испанский язык, все волосы выпали. 아유, 저는 스페인어 공부하는데 머리가 나빠갖고 공부하는 학원에서 몇 번 쫓겨났습니다. Я очень плохо соображал, и поэтому несколько раз меня выгоняли с курсов испанского языка, потому что я плохо усваивал.
다니엘 너는 도저히 못 따라가니까 좀 집에서 더 공부하고 와. 안 돼. 쫓아내는 거야. Да, говорит, Даниил, ты никак не потянешь, поэтому подучи испанский язык у себя дома, а потом придешь к нам. 진짜 제가 봐도 안 되는 거예요. И когда я смотрел на себя, действительно, мне не 근데 получалось. 하나님은요, 그런 것과 상관없이 진짜 그냥 성경 말씀 말도 안 되는 이야기를 했는데 이분들은 말이 되도록 알아들으니까 그게 참 신기하더라고요, 저는. Да, но независимо от этого, хотя я говорил людям о Библии на непонятном языке, но почему-то они все это вполне хорошо восприняли. 그분들이 교회에 더해져서 함께 복음을 이렇게 섬기는 아름다운 시간들이 있었습니다. И поэтому эти люди, да, пришли к нам в церковь, и у нас были прекрасные времена, когда вместе с ними служили Евангелию. 한 번은 목사님께서 그런 말씀을 우리에게 전해주셨어요. Однажды пастор передал нам такое слово. 여러분, 그리스도인의 삶 속에서 해서는 안 될 말 세 가지가 있습니다. Пастор сказал, вот в жизни христианин никогда не должен произнести 3 слова. 첫 번째는 하나님이 나와 동행 안 하셔. Господь не ходит со мной. 두 번째, 하나님이 날 안 도와. Во-вторых, Господь мне не помогает. 세 번째, 하나님은 내 기도 안 들어. 이 말은 여러분, 우리 삶 속에 지워야 합니다라고 목사님이 말씀해 주셨습니다. И в-третьих, Господь не слышит мою молитву. И сказал пастор, вы должны вытереть эти предложения. 여러분, 사단은 끊임없이 우리를 속입니다. Да, непрерывно дьявол обманывает нас. 봐라, 네가 이렇게 어려운데 하나님이 함께 하셔? Смотри, ты в таких трудностях и можешь сказать, что Господь вместе с тобой? 하나님이 함께 하신다면 이렇게 어려운 일 당할 수 있어? Если Господь с тобой был бы, то разве ты мог бы оказаться в таких трудностях? 하나님이 함께 하신데 네가 왜 아파? Если Господь с тобой, то почему ты болеешь? 하나님이 함께 하신데 왜 사업이 망해? Если Господь с тобой, почему твой бизнес претерпел банкротство? 그러니까 하나님 함께 안 하는 거야 하고 사단은 계속 우리 속이는 거예요. Вот поэтому Господа нет с тобою. Так обманывает нас дьявол. 하나님은 너 안 도우실 거야. Господь тебе не поможет. 하나님은 너 기도 안 들어. Господь не слышит твою молитву. 네가 이렇게 육신적인데 하나님이 들을 것 같아? 하고 계속 속인단 말입니다. Ты ведь такой душевный человек, и разве Господь будет тебя слушать? Он так обманывает. 목사님은 우리에게 말씀해 주셨어요. 여러분, 하나님은 우리와 함께 하십니다. 이걸 믿으셔야 합니다. 이게 신앙입니다라고 말씀해 주셨어요. Но пастор нам точно дал понять, да, Господь, да, с вами, вы должны этому верить. Эта вера есть духовная жизнь. 내가 많은 걸 깨달아야 되는 게 아니라 하나님이 나와 함께 하시는구나. Это не мне нужно понимать много вещей, а просто знать, что Господь вместе со мной. 하나님은 나를 돕기를 원하시는구나. Господь желает помочь мне. 하나님은 내 기도를 들으시는구나. 이걸 믿는 게 신앙이라는 거죠. И Господь слышит мою молитву. И верить этим словам есть духовная жизнь. 내가 성경을 많이 아는 것도 좋지만 Конечно, это хорошо знать много Библию. 신앙은 아주 간편하면서도 요 신앙의 핵심적인 것을 마음에 받아들이는 것입니다. Но духовная жизнь очень проста. И мы должны принять в свою душу самые главные идеи духовной жизни. 좀 너무 감사한 거예요. 하나님 참 감사합니다. Поэтому я очень сильно благодарил Господа. Господь, спасибо тебе. 막 저는 신앙이라고 막 대단한 거에 있어야 될 것처럼 생각했는데 목사님은 너무 간단하게 딱 이렇게 마음을 잡아주시는 거예요. Да, я представлял раньше духовную жизнь как очень сложную вещь, но пастор очень по-простому наводил порядок в моей душе. 아, 하나님 나와 함께 하시는구나. Ой, Бог оказывается вместе со мной. 하나님은 나를 도와주시길 원하고 하나님은 내 기도를 들으시는구나. 아, 이게 신앙이구나 하고 마음을 딱 잡아주셨어요. И Господь хочет мне помочь, и Господь слышит меня. Это есть духовная жизнь. 정말 우리의 마음을 잡아주시는 교회가 종이 계시니까 너무 감사하더라고요. Я очень благодарил за то, что церковь и слуги поддерживают мое сердце.
정말 우리 삶 속에 어떤 다른 많은 복잡한 것이 아니라 신앙은 정말 목사님 말씀처럼 정말 쉬운 거구나 그런 마음이 들었습니다. Да, и я понял, что в нашей жизни нет ничего сложного, но духовная жизнь очень проста, как сказал пастор. 저는 오늘 저녁에 시편 91편을 읽었습니다. Я сегодня вечером прочитал 90-й псалом. 근간에 제가 매일 하루에 한 2번씩 이 시편을 이렇게 읽고 외우고 있습니다. Я вот в последнее время в день по 2 раза читаю этот псалом и пытаюсь выучить наизусть, 너무 저는 이 말씀이 좋은 거예요. потому что я очень сильно люблю это слово. 91편 1절에 보니까 Первый стих. 지존자의 은밀한 곳에 거하는 자는 전능하신 자의 그늘 아래 거하리로다 라는 말씀이 있습니다. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего покоится. 하나님은 우리 보고 이야기하시더라고요. 지존자의 은밀한 곳에 거하는 사람들. Да, живущие люди, говорит Господь, под кровом Всевышнего. 전능하신 자의 그늘 아래 거하는 사람들. И те люди, которые покоятся под сенью всемогущего. 여러분 이곳이 어디라고 생각하십니까? Как вы думаете, что это за место? 정말 어떤 사람이 하나님의 은밀한 곳에 있고 하나님의 그늘 아래에 있다면 그거보다 더 완벽한 게 있을까요? Да, если человек находится под кровом Всевышнего, под сенью всемогущего, то может ли быть совершеннее, чем это? 저는 그런 생각이 들었습니다. 하나님의 약속 안에 머무는 사람들. Да, ко мне пришли такие мысли. Люди, которые пребывают в обещании Бога. 좀 더 구체적으로 하나님의 교회 가운데 머무는 사람들. 저는 참 Если- 그렇게 느껴졌습니다. Конкретнее сказать, то люди, которые пребывают в Божьей церкви. Вот как я воспринял это. 저는 이 말씀 어떻게 이렇게 마음에 받아들였냐면요. 하나님의 약속 안에 거하는 자는 하나님의 교회 안에 거하리로다. 저 그렇게 제 마음에 받아들여지는 거예요. Знаете, как я воспринял это слово? Люди, которые пребывают в Слове Бога, будут покоиться в Божьей церкви. 저는 정말 제가 하나님의 은밀한 곳에 내가 감추어져 있다. 이런 마음이 들었습니다. Да, я подумал, что я спрятан под кровом Всевышнего. 하나님의 그늘 아래 우리가 감추어져 있구나. 그런 마음이 들었어요. Да, под кровом мы скрыты с вами Бога. 하나님은 우리에게 이야기하십니다. 하나님이 바로 나의 피난처고 요새고 의뢰하는 분이다라고 이야기하시는 거예요. Да, и Господь говорит, это я есть твое прибежище и защита. 여러분 정말 누가 우리의 피난처고 요새가 될 수 있습니까? Да, кто может стать нашим крепостью, кто может стать нашим прибежищем? 하나님이 나의 피난처시죠. Да, это Господь наше прибежище. 하나님이 나의 요새십니다. Прибежище. И Господь есть крепость. 결국 하나님이 모든 부분들을 보호해 주시고 챙겨 주신다는 마음이 들었습니다. И Господь сохраняет нас и заботится о нас полностью. 여기 4절 한번 보세요. Давайте прочитаем 4 стих. 저가 너를 그 기수로 덮으시리니 내가 그 날개 아래에 피하리로다. 그의 진실함은 방패와 손방패가 되나니라는 말씀이 있습니다. Перьями своими осени тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение, истина его. 저는 이 시편 91편이 너무 좋아요. Я очень люблю 90-й псалом, 왜냐하면 하나님이 우리에게 이야기하시더라고요. потому что это Бог говорит нам. 너를 하나님의 은밀한 곳에 내가 감추어 두었어. Это я тебя спрятал под кровом Всевышнего. 네가 하나님의 전능하신 자의 그늘 아래에 있어. Вот ты находишься под сенью всемогущего Бога. 그리고 내가 사랑의 기수로 날개로 너를 덮고 긍휼의 날개로 너를 보호해 줄 거야라고 이야기하시는.
И перьями любви я осеню тебя, и крыльями милости буду тебя защищать. 여러분, 밖에 아무리 추워도 내가 이렇게 따뜻한 난방이 되는 건물 안에 있다면 그게 무슨 문제가 되겠습니까? Да, хотя на улице мороз, но если я нахожусь в теплом доме, где есть отопление, то разве холод на улице это проблема? 문제가 있어서 그게 진짜 문제가 아니라 Это проблема 진짜 не 우리 потому, что есть 마음속에 проблема. 정말 하나님이 정말 우리 가운데 일하신다는 것은 믿음이 없는 게 진짜 문제인 것 같아요. Самая большая проблема в том, что у нас нет веры в том, что Господь через нас будет действовать. 제가 성막에 관한 그림을 잠깐 좀 보여드리겠습니다. Да, я вам покажу слайдов о Скинии. 지금 성막에 관한 그림이 나타났습니까? Вот вы видите на экране от описания Скинии рисунок. 이 성막은 하나님이 거하시는 장소시죠. Скиния – это место, в котором пребывает Бог, правда? 이 성막은 겉으로 보면 정말 어떤 아름다운 모습을 볼 수가 없습니다. Если посмотреть с улицы на эту скинию, то в скинии нет никакой красоты. 지금 우리가 보고 있는 이 장면이 실제 성막의 모습이에요. Вот эта фотография, так выглядит скиния на самом деле. 실제 크기의 성막의 모습이고 이 형태입니다. Да, эта скиния соответствует действительному размеру, и скиния так раньше и выглядела. 그래서 많은 분들이 보면 야 여기 어떻게 하나님의 영광이 머무실까라고 생각을 했죠. И люди, большинство людей думали, а как в таком месте слава Божия может пребывать? 외형으로 보면 어떤 아름다움도 없었습니다. Да, снаружи нет никакой красоты, которая бы могла привлечь. 근데 이 성막에 들어가 보면 온통 금과 음으로 가득 차 있었습니다. Но когда мы войдем внутри скинии, то внутренность скинии переполнена, да, наполнена золотом и драгоценностью. 그래서 우리는 황금의 집이라고 이야기하지 않습니까? Поэтому мы скинию называем золотым домом, правда? 이 성막 안에 사용된 금만 해도 1톤이 넘습니다. Более 1 тонны была использована для постройки скинии. 사용된 은이 3.4톤이었습니다. И 3,4 тонны были использованы, серебра были использованы. 사용된 구리가 2.4톤이었습니다. И также 2,4 тонн меди были использованы. 여기 그림에 보시면 붉은색으로 이렇게 나와 있는 것은 성막의 널판을 순금으로 이렇게 감싼 거예요. 금이죠. 금으로. 나무는 아카시아지만 순금으로 이렇게 감싼 것이고. Видите, вот червленную стену, то есть это из дерева акации была сделана, но она была покрыта чистым золотом. 그 밑에는 은으로 된 받침이 이렇게 지탱하고 있는 겁니다. Снизу можно сказать, как плинтус серебряный, да, поддерживает эту стену. 사람들이 밖에서 볼 땐 어떤 아름다운 모습도 볼 수. Да, если снаружи смотрели люди, то они не находили ни одну красоту. 보면 황금과 은이 가득 차 있었던 거예요. Но если пристально посмотреть на скинию, то она была переполнена золотом и серебром. 여기에 나와 있는 황금은 하나님의 영광을 말하고, Да, золото здесь это прообраз славы Божьей. 은은 예수님의 은혜를 말합니다. А серебро это благодать Иисуса. 우리가 신앙생활하면서 어려운 게 형편이나 사람 때문에 어려운 건 아닙니다. Да, вот когда мы живем духовной жизнью, нам не тяжело из-за обстоятельства или из-за человека другого. 언젠가 내 마음에서부터 하나님의 영광과 하나님의 은혜가 멀어지기 시작한 거예요. Просто с каких-то пор благодать и слава Бога начали отдаляться от меня. 내 자신이 점점
커지다 보니까 상대적으로 하나님으로부터 오는 영광과 은혜가 작아지더라는 것입니다. Вот с того момента, когда я начал возрастать, то относительно слава и любовь Бога начали умаляться. 여기에 보시면 성막에 나와 있는 기구들을 말하고 있는데요. Это приспособления, которые находятся в скинии. 출애굽기 25장에 보시면 성막의 기구가 어디에서부터 시작이 되냐면 법궤에서부터 시작이 됩니다. Да, вот 25, написано в 25 главе книги Исход, вот ковчег завета, все это начинается с ковчега завета. 왜 하나님은 성막의 이야기를 하실 때 법궤에서부터 시작하셨을까요? Да, почему же Господь начинает с ковчега завета? 원래 어떤 일을 할 때 입구에서부터 시작을 하거든요. 그리고 가장 중요한 건 맨 마지막에 보여주는 거죠. Да, мы когда говорим, то всегда говорим, начинаем с вступления, а самое главное показываем в конце. 그런데 왜 성령께서 성경을 기록하실 때 법궤에서부터 시작을 해서 왜 하나님이 등대와 떡상과 나중에 출애굽기 27장에 보면 이 번제단과 물두멍이 나옵니다. 왜 이런 순서로 하셨을까요? Да, а почему же Дух Святой, когда написал Библию, начинает историю о скинии с ковчега завета? Зачем он говорит о светильнике и о столе хлеба предложения? А затем в следующей главе Господь пишет о жертвеннике всесожжения и о умывальнике. 성령께서 성경을 기록하실 때 우리에게 전해주시고 싶은 당신의 마음이 계셨습니다. Потому что Дух Святой, когда написал Библию, то Он хотел через Библию передать нам свое сердце. 그 마음의 내용은 하나님께서 은혜의 보좌에서 일어나셔서 하나님의 거실을 지나 하나님의 뜰로 죄인들을 맞으러 나오신다는 당신의 메시지를 인간들에게 전해주시고 싶었습니다. Бог хотел нам передать свое послание о том, что Бог встает с трона милости и проходит через коридор и выходит на двор навстречу грешникам. 여러분, 사람들은 내가 잘해야 된다고 생각을 해요. И люди все время думают о том, что им нужно хорошо выступать, делать. 성경은 우리에게 뭐라고 이야기합니까? О чем 우리가 говорит 잘해야 нам 되는 게 Библия? 아니라 은혜를 입어야 된다고 이야기합니다. Это не нам хорошо нужно поступать, нам нужно приобрести благодать. 그래서 시편 103편 11절과 14절을 보시면 왜 하나님이 우리를 불쌍히 여기시는지 이야기가 나옵니다. И поэтому в 102-м псалме, в 11 и 14 стихах написано, почему же Господь нас милует? 하나님이 우리 보고 그러시는 거예요. 너는 흙덩어리야. И Бог говорит нам, что ты всего лишь прах земли. 너는 그냥 흙이야. Ты всего лишь 그래서 내가 земля. 너를 불쌍히 여겨줘야 돼 라고 말씀하신단 말이에요. Поэтому я тебя должен помиловать по этой причине. 사람들은 자기가 대단한 줄 알아요. А люди строят из себя великого человека. 여러분, 하나님은 우리 보고 뭐라 그러십니까? 너는 흙이야. А Бог что говорит нам? Ты всего лишь земля. 그게 하나님의 음성입니다. Так звучит голос Бога. 예, 한번 저를 한번 따라서 해보시겠습니까? Да, пожалуйста, 나는- попробуйте повторить за мною. 나는 흙이다. Я земля. 예. 여러분, 정말 우리가 흙인 걸 잊지 마십시오. Дорогие, не забывайте о том, что мы являемся землей. 결국 우리는 흙으로 돌아가는 겁니다. Мы вернемся в землю. 그래서 여기 보시면 하나님의 은혜의 보좌 앞에서부터 출애굽기 25장, 그 다음에 그 거실을 지나서 출애굽기 26장, 그 다음에 그의 뜰로 나가셔서 문 앞에서 죄인들이 올 때 하나님의 은혜로 그들을 받아들이신다는 내용을 하나님 우리에게 전해주시고 싶으신 겁니다. Да, и Господь хочет нам передать, да, что в 25 главе Он встает с трона милости, потом в 26 главе проходит через коридор, а потом Он выходит во внешний двор, чтобы встретиться с грешниками. 사람들은 내가 잘해야지 항상 그런 마음을 갖고 있어요. А люди все время думают о том, что им нужно хорошо поступать. 하나님 우리에게 이야기하십니다. 내가 너를 불쌍히 여겨줄게.
А Бог говорит, нет, это я вас помилую. 예, 여기 러시아어로 바꿔야 되는데 못 바꾼 것을 죄송하게 생각합니다. Да, простите за то, что эти слова остались на испанском языке, мы должны были перевести на русский язык, поэтому прошу, поймите нас. 여기 보시면 성막에 덮개가 나옵니다. Да, это покрывало скинии. 성막은 4개의 덮개로 되어 있죠. Да, на скинии, да, покрыты 4 покрывала. 성막의 덮개 제일 안에 있는 덮개입니다. Самое нижнее покрывало. 그래서 사람들이 이 성막 안에 들어가 보면 이렇게 천정을 보면 천사의 그림들이 보이는 거예요. 4개의 실로 이렇게 짠. Да, когда люди, получается, войдут в скинию внутри, и когда смотрят на потолок, там нарисованы образы ангелов из 4 шерстей. 하나님의 영광을 입으신 예수님을 말합니다. Да, это прообраз Иисуса Христа, на которого сошла слава Божья. 그 다음이 염소 털로 짠 그 위에 천을 얹었습니다. Затем на этом покрывале находится покрывало из козьей шерсти. 순종하신 예수님을 말합니다. Да, это прообраз Иисуса Христа, который покорился, который повиновался. 그 다음에 붉은 물들인 수양의 가죽으로 만든 또 다른 덮개가 또 있습니다. Затем на нем находится покрывало из кожи красного барана. 물론 희생당하셨음 합니다. Да, это который пожертвовал собою. 그리고 맨 마지막에 정말 볼품없고 형편없지만 비바람에도 어떤 것에도 우리를 지켜줄 수 있는 해달의 가죽이라는 그 천으로 마지막을 감싸고 있습니다. 아무 볼품이 Да, вот 없죠. последнее покрывало. Нет никакой красоты в этом покрывале, но тут сделано покрывало из кожи дюгони, которое может защитить нас от дождя. 이스라엘 사람들은 이 해달의 가죽으로도 신발을 신어서 이제 그 했다는 이야기가 나오지 않습니까? Там же написано о том, что израильтяне сделали свою обувь из кожи дюгони. 이 짐승이 바다의 물소라고 하는 듀공이라고 하는 이렇게 포유류 동물입니다. Вот дюгонь это животное, которое вот обитает, скажем так, часто в море. Там вот такой вот он из себя представляет. 아주 생긴 게 귀엽게 생겼지만 이 바다의 물소라는 별명처럼 바다에 있는 풀을 먹고 삽니다. Да, он на вид очень милый, но его называют по-другому быком морским, и он питается морской травой. 그래서 이 죽으로 이제 마지막 덮개를 이렇게 덮은 거죠. Да, и из кожи этого животного сделали последнее покрывало на скинии. 왜 하나님은 우리에게 이 덮개를 이렇게 말씀하실까요? Да, почему же Господь говорит нам об этих покрывалах? 하나님은 내가 할 수 있습니다. То мы можем на себя испытать то, что приготовил Господь. 제가 이 본문 말씀으로 좀 돌아가서 Псалом 90, который прочитали, и продолжим беседу. 시편 91편에 보시면요. 90-й псалом откроем. 하나님은 우리를 보호하시고 덮으신다고 끊임없이 이야기하십니다. Да, без конца здесь говорится о том, что Господь защищает нас и покрывает нас. 그래서 그 마음에 하나님을 믿는 사람들 ма음에 하나님이 주시고 싶은 말씀들이 있어요. Есть слова, которые Он хочет сказать в сердцах людей, которые веруют Богу. Эти заразы, опустошающие в полдень. 하나님 우리에게 이야기하십니다. 두려워하지 마라. Господь говорит, не бойся, 내가 너를 지켜줄게. я тебя защищу, 내가 너를 보호해줄게. я тебя сохраню. 놀라지 마라. Да, неужели 누가 나를 보호해줄 수 있습니까? кто может меня защитить? 내가 갖고 있는 능력, 내가 갖고 있는 어떤 돈, 내가 갖고 있는 학식, 물론 필요하죠. Своей силой, своими деньгами, своими знаниями, конечно, нам нужны эти вещи.
그러나 하나님이 우리를 보호해 주시는 것만큼은 할 수 없습니다. Но эти вещи не могут защитить нас так, как защищает Бог. 하나님은 교회라고 하는 비밀을 구약 시대 때는 감추어 두셨어요. Вот Господь спрятал церковь в Ветхом Завете. Он тайну эту 그 держал. 교회라는 세계를 신약 시대 때 우리가 눈으로 볼 수 있도록 드러내 주셨습니다. 그래서 이것은 하나님의 신비라고 이야기를 합니다. И когда начался Ветхий Завет, Он раскрыл церковь, и эта церковь обнаружилась. И это мы называем 내가 구원받았습니다. чудом. Я получил спасение. 예, 감사합니다. Да, спасибо. 그렇다면 이제 하나님은 우리 보고 그러면 전능자의 그늘 아래 거하십시오라고 이야기합니다. Вот тогда Бог скажет нам, оставайся под кровом Всевышнего. 왜냐하면 그 전능자의 그늘이 우리를 보살펴 주시는 거예요. То есть под сенью Всемогущего, потому что под сенью Всемогущий заботится о нас. 여러분 제가 여기 말씀에 이렇게 보시면 7절 한번 보세요. Да, посмотрите, пожалуйста, на 7 стих. 전 이 말씀이 Гляньте на 너무 7 좋아요. стих. Это очень хорошее слово. 천인이 내 곁에서 만인이 내 우편에서 엎드러지나 이 재앙이 내게 가까이 못하리로다. Падут подле тебя 1000, 10 000 одесную тебя, но к тебе не приблизится. 저는 이 시편 말씀을 매일 묵상합니다. Я каждый день размышляю над словом этим. 하나님 많은 문제들이 제 옆으로 떨어질 수 있지만 제게 약속하셨습니다. 이것이 내게는 떨어지지 않겠다. Господь, конечно, подле меня могут пасть множество проблем, но Ты обещал, что они ко мне не приблизятся. 여러분 하나님의 말씀은 느끼셔야 되는 게 아니라 믿으셔야 합니다. Вам не нужно чувствовать слово Бога, вам нужно в нем поверить. 하나님의 능력이 언제 우리 삶 속에 나타나냐면 여러분이 알 때가 아니라 믿을 때 능력이 나타나는 거예요. Вот когда сила Божья проявится в вашей жизни, не тогда, когда вы знаете слово, а когда поверьте этому слову. 많은 문제들이 와도 이것이 내게 떨어지지 않겠구나. 하나님 우리에게 말씀하시는 거예요. Как Господь сказал, да, Господь говорит, даже если множество проблем падают возле нас, но они точно не могут касаться нас. 정말 하나님의 말씀이 우리와 함께 하셔서 우리를 지키고 계시다는 겁니다. То есть Слово Бога пребывает с нами и оберегает нас. 근데 이런 하나님의 역사만 있는 게 아니라 사단의 역사도 있어요. Но бывают не только деяния Бога, но и также деяния дьявола, сатаны. 91편 3절에 보세요. Да, обратите внимание на 3 стих. 거기에 보시면 이는 저가 너를 새 사냥꾼의 올무에서와 극한 연병에서 건질 것이미로다라는 말씀이 있습니다. Слово говорит, Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы. 여러분 여기에 보면 새 사냥꾼의 올무가 나옵니다. Да, здесь написано о сети ловца. 이 새 사냥꾼의 올무는 바로 우리 영혼의 올무도 되죠. Да, эта сеть ловца может стать и сетью для нашей души. 새 사냥꾼이 새를 위해서 올무를 놓는 것처럼 사단이 우리 영혼을 위해서 올무를 놓는단 말입니다. Точно так же, как ловец устанавливает сеть для лова птиц, также и дьявол устанавливает такую сеть для нашей души. 많은 올무가 있지만 그 중에 하나가 있어요. Есть разные сети, но из них можно выделить одну сеть. 자기를 신뢰하는 마음을 갖게 하는 거예요. 너 잘하고 있어? Сеть называется «Надежда на себя». Ты все правильно делаешь. 와, 너 정말 훌륭해. Вау, какой же ты выдающийся. 여러분, 사단이 사용하는 아주 훌륭한 올무 중에 자기를 믿는 마음을 갖게 하는 거예요. Да, это очень хорошее оружие сатаны. Он заставляет нас надеяться на себя. 자기를 믿는 사람들은요, 늘 자기가 옳다고 생각을 해요. Самонадеянные люди все время думают, что они правы. 자기가 옳다고 생각하니까 내 주위에 있는 사람들이 어떻게 보이겠습니까? Они считают себя 아무것도 правыми. 아닌 것처럼 보이는 거예요. Поэтому они будут смотреть на других пренебрежительно. 그리고 자기를 믿는 사람들은 마음의 올무에 걸린 사람들은요. 자기를 늘 희생자라고 생각합니다. 내가 이렇게 희생자야. А самонадеянные люди, которые попались в эту сеть, все время считают, что они жертвуют собой ради других. Я жертвовал собой.
내가 얼마나 희생했는 줄 알아? Вы знаете, сколько я пожертвовал собою? 그리고 자기를 믿는 사람들은 사랑이 없다고는 말합니다. 사랑이 없어. 왜 이렇게 이- 사랑을 안 해? 사랑이 없어. И самонадеянные люди постоянно говорят, почему нет любви, почему у вас нет любви? 그리고 자기를 믿는 사람들은 절대 다른 사람의 소리를 듣지 않습니다. 자기 소리만 들어요. И самонадеянные люди никогда не слушают других людей, они слушают только себя. 자기를 믿는 사람들은 자기 마음을 절대 이야기하지 않습니다. Самонадеянные люди никому не открывают свою душу. 자기 혼자 하고만 이야기해요. Они с самим собою только разговаривают. 그러니까 점점 고립이 되고 마음이 점점 메마르게 되어지는 거예요. И со временем они изолируются, и их сердца опустошаются. 자기를 믿는 사람들은 자기 상사나 윗사람들한테는 엄청 잘해요. 근데 자기 동료들이나 밑에 사람들에 대해서는 아주 막 냉정하게 대합니다. Да, самонадеянные люди очень хорошо себя ведут перед начальниками, но они очень хладнокровно себя ведут по отношению к своим коллегам или к тем людям, которые в его подчинении. 물론 이렇게 말씀드리는 건 러시아에 이런 분들은 안 계시다는 전제하에서 제가 이제 말씀을 드리는 거니까. Но я об этом 놀라지 говорю, 마십시오. потому что знаю, что в России таких людей нет, поэтому вы не переживайте. 우리 남미에는 많아요. А у нас в Латинской Америке таких людей много. 사단이 이런 올무를 논단 말이에요. Да, дьявол устанавливает такую сеть. 이런 올무에서 우리를 지켜주는 것이 어디입니까? 교회입니다. 교회의 그늘 아래서. И где нам защищают от этой сети? Это в церкви. 그리고 내 마음이 이런 올무에 이렇게 딱 걸리잖아요. 이 올무를 풀어주는 분이 누구예요? 하나님의 종들이에요. 말씀으로 이 올무를 풀어준단 말입니다. 우리가 자유로워질 수 있도록. И когда мы попадаемся в такую сеть, то кто нас избавляет? Избавляет нас слуги через слово, через духа, через дух. 여러분, 올무를 만날 수 있고 올무에 걸릴 수 있어요. Мы можем встретить такие сети, и мы можем вполне попасть в такую сеть. 그렇지만 그 올무에 걸린 나를 풀어줄 수 있는 분들이 있다면 그게 뭐가 문제가 되겠습니까? Но если есть те, которые могут избавить меня, попавшегося в эту сеть, то зачем нам переживать? 정말 이 교회는 하나님의 신비한 곳입니다. Да, действительно, церковь – это удивительное место от Бога. 여기 시편 91편에 보시면요. Да, обратите внимание, в 90-м псалме, 91편 14절, 15절, 16절에 보시면 да, 14-м, 15-м и 16-м стихе, как написано. 여기에 보면 누가 일을 하시냐면 하나님이 일을 하십니다. Да, здесь кто действует? Действует Бог. 그래서 하나님이 내가 너를 건지고 내가 너를 높이겠다. И Бог говорит, я тебя избавлю, я тебя прославлю. 하나님이 이야기하시는 거예요. 내가 너를 정말 자유롭게 할게. 내가 너를 높일게. 하나님이 우리에게 이야기하시는 거예요. Да, Бог говорит нам, вот я приду и освобожу тебя, и прославлю тебя. 그리고 15절에는 뭐라고 이야기하십니까? Да, в 15 стихе, как написано. 내가 응답할게. 나한테 한번 구해봐. 내가 너를 도와줄게. Да, позовет ко мне и услышу его. То есть я отвечу, обратись ко мне. 하나님은 우리에게 이야기하십니다. Бог говорит нам, 내가 일을 할게. 너는 좀 쉬어봐. я буду работать, а ты отдыхай. 왜 네가 그렇게 어렵게 살아? Вот почему ты усложняешь свою жизнь? 그냥 쉬면 돼. Тебе просто нужно отдохнуть. 네가 염려하지 말고 Не нужно переживать тебе. 내가 일하는 세계에서 한번 네가 살아봐. Пробуй находиться в мире, в котором я действую. 하나님은 우리에게 보여주시고 싶은 세계가 있습니다. Есть мир, который Бог нам хочет открыть. 마태복음 11장 28절부터 30절까지 보시면 Вот это от Матфея 11 глава с 28 стиха. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라는 말씀이 나오십니다. Да, написано, придите ко мне все труждающиеся и обремененные.
그리고 30절에 보시면 30 나의 стих. 멍에는 쉽고 나의 짐은 가볍다는 얘기가 나오죠. Написано, 11장 ибо 30절에 иго 보시면 мое благо и бремя мое легко. 이스라엘에서는요. В Израиле, 이렇게 소를 가지고 밭을 갈 때 вот когда, 멍에가 소 2마리가 멍에를 끕니다. вот когда они пашут землю, обрабатывают землю с помощью быков, то два быка несут одно иго. 예수님이 이야기하시잖아요. 나의 멍에는 쉬운 거야. 내 짐은 가벼운 거야. 라고 말씀하셨을 때는 예수님 마음에 지금 사진에 보고 있는 이 장면을 생각하고 계시는 거예요. Вот Иисус ведь нам говорил, ибо иго мое благо и бремя мое легко. Когда Он говорил нам это слово, Он представлял в своей душе эту картинку. 이스라엘 사람들의 멍에는요. 일을 하는 소와 배우는 소가 같이 한조가 돼서 들판으로 나갑니다. Да, вот два быка составляют одну группу в Израиле. Вот один бык это искусный, который умеет работать, а второй бык это тот, который учится у него. 사실은 누가 일을 합니까? 저 큰 소가 일을 해요. 옆에 있는 소는 그냥 따라갑니다. Да, кто из них на самом деле работает? Тот большой бык, а рядом бык просто следует за ним. 예수님께서 이 멍에를 이야기하실 때 Иисус, когда говорит нам об этом иге, 내가 이 짐을 지는 거야. 너는 그냥 나와 동행하면서 하나님이 하시는 걸 보면 돼. я буду нести иго, а ты просто последуй за мной и смотри на деяния Бога. 네가 뭘 하는 것처럼 생각하지만 내가 너와 동행하고 있어. Не думай, что ты будешь работать. Это я с тобой хожу рядом. 예수님은 이야기하셨습니다. Иисус сказал нам. 나는 마음이 온유하다라고 말씀하셨어요. Он говорит, я кроток сердцем. 온유하다라는 뜻은 Что такое кротость? 야생동물이 이 주인에게 잘 길들여져 있는 상태를 말합니다. Кротость это такое состояние, когда дикое животное поддавалось дрессировке и пребывает и стал годным. 자기의 어떤 야생의 성품이 있지만 주인에게 다스려지는 그 상태. Да, несмотря на свой дикий инстинкт, это животное находится на данный момент под управлением хозяина. 여러분 정말 진정한 자유는 내 뜻대로 사는 게 자유가 아닙니다. Свобода – это не та жизнь, в которой я живу по своему желанию. 내 마음의 온유함을 얻는 것이 참 자유죠. Настоящая свобода – это тогда, когда я приобретаю кротость. 다스림을 받는 그 사람이 который 정말 получает 온유한 управление. 사람입니다. 모세처럼. Это кроткий человек, кратчайший человек, как Моисей. 저는 제가 이 시편 91편을 제가 참 개인적으로 좋아합니다. Я вот лично очень люблю 90-й псалом. 시편 91편에 보시면 정말 Посмотрите 90-й псалом. 15절에 Вот 15 стих. 저가 내게 간구하리니 내가 응답하리라. 저희 환난 때 내가 저와 함께하여 저를 건지고 영화롭게 하리라. 전 이 말씀이 너무 좋아요. Вот я очень люблю 15 стих. «Воззовет ко мне, и услышу его. С ним я в скорби, избавлю его и прославлю его». 제가 성경 한 구절만 읽고 마치겠습니다. еще 이사야서 один стих прочитаю. 41장입니다. И закончу. Исайя, 41 глава. 41장 13절입니다. 41 глава, 13 стих. 이사야서 41장 13절에 보시면 Исайя 41, 13. 이는 나 여호와 너의 하나님이 내 오른손을 붙들고 내게 이르기를 두려워 말라 내가 너를 도우리라 할 것임이니라 라고 말씀하셨습니다. Да, здесь написано, «Ибо я, Господь, Бог твой, держу тебя за правую руку твою, говорю тебе, не бойся, я помогаю тебе». 저는 이 말씀을 매일 묵상합니다. Также я каждый день размышляю над этим словом. 하나님이 저에게 그러시더라고요. 두려워하지 마라. 내가 너를 도와줄게. Это Бог сказал мне, не бойся, я помогу тебе, я 나의 помогаю тебе. 능력의 손으로 너를 붙들고 있잖아. Я ведь держу тебя за правую руку твою. 두려워하지 마. Не бойся, 내가 너와 함께하고 있어. я с тобой. 여러분 왜 우리 마음에 두려움이 있습니까? Дорогие, а почему же страх находится в нашем сердце? 우리가 뭘 잃어버릴 게 있을까요? А чего нам терять?
저는 정말 박옥수 목사님의 살아오신 삶을 생각해 보면 정말 목사님 마음 안에 계신 하나님이 끊임없이 새로운 세계로 달려나가시는 걸 보았습니다. Да, когда я думаю о жизни пастора Пак, то в его жизни Бог постоянно бежит в сторону нового мира каждый день. 정말 하나님이 정말 우리 한 분 한 분을 능력의 손으로 붙드시고 오늘 우리에게 말씀하십니다. 두려워하지 마라. Бог, 내가 너를 붙들고 있다. Бог каждого из вас держит за правую руку и говорит, не бойся, я помогаю тебе. 그리고 내가 너를 도와줄게. Я помогу тебе. 저는 제가 어려움이 있고 문제가 있으면요. 아침에 이 말씀을 10번 소리내서 읽습니다. Вот когда у меня есть проблемы и трудности, то каждый день утром я этот стих 13 читаю вслух 10 раз. 일어나서 10번 소리내서 읽고 Встаю утром и 10 раз прочитаю этот стих вслух. 아침 먹고 10번 소리내서 읽고 И даже после завтрака я прочитаю этот стих вслух 10 раз. 점심 먹고 10번 소리내서 읽고 И даже после обеда я читаю этот стих вслух 10 раз. 저녁 먹고 10번 소리내서 읽고 И даже после ужина я 10 раз читаю этот стих вслух. 자기 전에 10번 소리내서 읽습니다. И даже перед сном я читаю 10 раз вслух этот стих. 정말 한번 해보세요. Попробуйте так. 이 말씀의 능력이 얼마나 놀랍게 여러분 마음속에 움직이시는지. И увидите, каким образом эта удивительная сила этого слова будет 어떤 двигать 문제 вами. 앞에 딱 부딪혀서 제가 염려를 해야 되는데 이 말씀이 제 마음속에 움직이는 거예요. Да, и вроде бы, когда я стою перед проблемами, то я должен переживать, но это слово движет моим сердцем. 두려워 말라 내가 너를 도우리라. Не бойся, я помогаю тебе. 하나님 나를 도우시죠. Господь, ты же помогаешь мне, правда? 하나님 지금도 나와 함께 하시죠. Господь, и сейчас ты же со мной. 하나님의 능력의 오른손이 나를 붙들고 계시죠. Ты же держишь меня за правую руку. 제가 이런 어려움이 있고 У меня есть такие проблемы. 이런 병중 가운데 있지만 Нахожусь в таком положении. 하나님은 나를 도우시죠. Но, Господь, скажи, ты же помогаешь мне. 그럼 하나님이 우리에게 뭐라고 말씀하십니까? То как ответит Бог нам? 내가 너를 돕고 있어. Я помогаю тебе. 난 너를 도와주고 싶어. Я хочу помочь тебе. 난 너를 여기서부터 일으켜 세워주고 싶어. Я хочу тебя поднять. 나의 능력을 너에게 다 주고 싶어. Я хочу передать тебе всей моей силы. 이것이 바로 하나님의 마음입니다. Это сердце Божье. 슬퍼하지 마십시오. Не переживайте. 눈물 흘리지 마십시오. Не печальтесь, не плачьте. 두려워하지 마십시오. Не бойтесь. 왜냐하면 우리를 구원하신 주님이 교회와 함께 우리와 함께 계심을 믿으십시오. И верите тому, что Господь, который спас нас, пребывает в церкви, рядом с вами. 긴 시간 동안 함께 해주셔서 감사합니다. Благодарю за то, что вы остались с нами все это долгое время.